Привет всем! Сегодня я буду снимать видео, как правильно сделать костер. Ну вот то, что у меня было, но я это не снял, конечно. Ну идти не критикуйте, так как это мое первое видео. Но если вы знаете, как делать костер, то можете сразу выключать это видео. Погнали! Ну сперва нам нужно взять дрова там, какие есть у нас. Ну у меня вот такая вот кучка примерно. Я уже успел насобирать. Вот, а вон еще есть кучка. На всякий случай, если нам не хватит. Сегодня мы будем делать костер. Ну, не именно костер, а как правильно его делать. Колодец. Сначала надо дрова так положить. Ну а дальше как пойдем. Самое главное, чтобы сделать такой костер, тебе нужны сухие дрова и не такие большие камни. Но у меня, вы сами видите, только весна наступила. Ничего и не поделаешь. Но это то, что мне пришло на ум, что можно сделать в моем первом видео. И надо все уложить очень аккуратно, а не как я все сейчас это сделал. Но главное, чтобы костер у нас был, да? Сейчас сложим. Но это самый легкий вариант этого такого костра, что я сейчас и делаю. Есть вариант сделать костер палаткой, но там нужно больше мучений, чем сейчас. Как вы видите, надо оставлять середину пустой, чтобы туда заложить бумагу и все, что нужно для костра. Дров, наверное, у меня не хватит, так как у меня хоть тут и осталось кое-что, но они маленькие для нашего. Не, это слишком большое. Пошлите еще возьмем, что ли. Вот это у меня тут другая кучка, но это почти бревна у нас, считай. Вот кучка, которую я вам говорил. Так, берем ее. Так, не, надо выбрать то, что понормальней. Сойдет. Ну, желательно сначала брать, если вы будете в таком месте, как я, то желательно найти вам сначала кору, внутрь добавить и немного сделать так вверх, как я сейчас строю колодец. Потом уже начать строить сейчас, как я. Это самый лучший вариант, пока сделать, чтобы костер у вас работал нормально. Ну ладно, вроде нам этого должно хватить. Погнали. Будем доделывать на костер. Вот так. Нет, маленькая у нас.
Ну, должно получиться примерно вот такое вот, если вы будете делать из нормальных. Ну, этот костер я сделал тут просто. Видите, у нас там просто был костер. Там просто веток понакидали зря, как зря. Ну, у меня сработала фантазия, и я сделал типа такого. Спасибо, что просмотрели видео до конца. И до свидания. В следующем видео сниму, как шалаш делать.